Улицу Кати Соловьянова сегодня просто не узнать. Покорёженный асфальт сменило новое ровное покрытие. Городские службы провели снос аварийных деревьев, посадили молодые липы, кронировали каштаны. Вскоре появится ровный рулонный газон. Ведутся работы по укладке рулонного газона. Мы провели весь комплекс технических мероприятий по подготовке почвы. То есть провели протравку от сорняков, мотоблок применили. Провели разравнивание почвы и занимаемся укладкой рулонного газона. Работа идет интенсивными темпами. Ежедневно около 1000 квадратных метров безупречного газона укладывают вдоль тротуарной части улицы. Всего будет уложено более 8000 квадратов зеленого ковра. Уже через 2 недели газон прорастет и станет насыщенного зеленого цвета. Возле памятного знака высадили яркую цветочную рассаду. По завершению работ на тротуаре установят декоративные кашпо с цветами.